Киевские автомобилисты протестуют. Активисты с утра частично заблокировали Одесскую и Бориспольскую трассы в столице, жгли шины, раздавали листовки. Таким образом, они призывают депутатов Верховной Рады Украины принять законопроект, который регулирует растаможивание машин. Законопроект предлагает ввести частичное освобождение от налогообложения ввезенных из-за границы авто и установить за это справедливую плату. По местам революции достоинства в украинской столице разместили 6 информационно-навигационных стендов и 4 панорамы с фотографиями революции и воспоминаниями ее участников. С сегодняшнего дня проводят экскурсии по Киеву, рассказывая об основных местах и событиях 2013-2014 годов. Инициатором проекта выступил Музей революции достоинства. Ми вирішили створити своєрідний музей під відкритим небом, де експонатами будуть самі місця, пов'язані з Революцією Гідності, де експонатами будуть ці будинки, які безпосередньо пов'язані, вулиці, площі і так далі. І, власне, на це спрямований наш проект «Місця Революції Гідності». Це помпові гармати, це катапульти, це унікальні речі, це арт-об'єкти, це серія мальованих полотен під проводом Володимира Свачія, це експонати бібліотеки Майдану, книжки.